народ, в принципе, собрался. Давайте обсудим новости Саратова, да? Итак, если кто не знает, вдруг, недавно интернет-портал и YouTube-канал «ГУЛАГу нет» опубликовал видео с издевательствами в местах лишения свободы в Саратове, да, там самый такой случай был с этой шваброй розовой и там чем-то еще. Я, естественно, видел, потому что люди мне присылают, и я, по этой тематике, и все, что происходит, естественно, я знаю, все эти новости и так далее. Вот, давайте теперь обсудим, почему это происходит и что делать дальше, да, как это, быть или не быть, да. Короче, начнем с того, что, например, я как бы знал, что еще когда только начал, там, свой первый срок отбывал, я слышал за эти колонии, что там происходит беспредел, что там ломают людей, но такого раньше вообще, не было, чтобы кого-то вот так вот опускали, причем так жестко, вот, такого раньше не было. Было, что, как вам сказать, когда я в Рязани отбывал наказание своим вторым сроком, там ломали зону, и там могли, знаете, что сделать? Привести петуха и сказать, что он тебе сейчас плюнет в лицо. Или там завхоз карантина мог прийти, с банкой мочи, сказать, я тебя типа там оболью. Но это был такой акт устрашения, никто этого не делал. Вот. Потом стало там жестче. Я как-то рассказывал, что однажды там сына смотряги за городом чуть, дубинкой в жопу не чпокнули. Вот. Потом, правда, человек, который, узнал его, скажем так, сына, сказал ментам, типа, это вот такой-то, такой-то могут быть проблемы. И его там, не стали. Но штаны вроде как с него спустили. Я слышал такую историю. Вот. Сам лично я этого не видел. Мне рассказывал завхоз карантина, но он мне не будет врать, потому что я его знаю очень давно. Короче, то есть раньше беспредел этот, он начался уже давно в зонах, но раньше такой херни не было. Да, раньше было то, что могли ломать, там, бить, выбивать эти явки с повинной, какие-то там, какие-то пытки были такие, но в основном они были связаны просто с таким вот избиением. Вот. Никакого там насилия, вот такого вот именно вот, в плане там петушизма, да, его не было. Если это где-то и происходило, это прям было из ряда вон выходящая какая-то ситуация. Почему такое было? На мой взгляд. И почему такое продолжает сейчас быть и набирает оборот? Смотрите. Сейчас, как таковой, скажем так, шпаны, кто может им, во-первых, дать ответ там в зонах, и кто может здесь потом поймать на свободе и наказать за прошлые преступления, их нет. То есть криминальный мир, он мутировал. Он из парней с улиц, которые занимаются кражами, грабежами, угонами, там еще чем-то, он превратился в такую наркосферу. Сейчас основная масса, те, кто сидят в зонах, это наркоманы, либо барыги. Соответственно, они отпор не могут дать никакой людям, кто над ними издевается, это раз. И на свободе, за них никто, не впряжется. Раньше этого не происходило. Почему? Я вам объясняю. В общем, раньше люди понимали, что рано или поздно они освободятся, и, возможно, есть очень большой, раньше он был, очень большой процент того, что будет спрос за это на свободе. Бывали случаи, когда прям активистов ловили прям возле зоны и прям, не убивали наглухо, избивали. Вот, то есть, если таковые были, кто ломает зэков прям жестко, да, даже без опускания, таким людям, скажем так, криминальные авторитеты заочно выносили смертный приговор, наставили на них так называемый крест. Вот. И объявляли их там гадами, еще кем-то. В общем, ходили вот эти вот прогоны. Я помню, как-то зачитывали, что вот такой-то, такой-то сделал то-то, то-то, он вот объявлен тем-то, тем-то, таким-то человеком, на нем поставлен крест, каждый, там, кто его встретит где-либо, должен, его замочить, спросить с него и так далее. И за счет этого люди все-таки худо-бедно что-то боялись
А сейчас не боятся, потому что как бы спрашивать с них некому. Никто не будет с них спрашивать ничего. Это раз. А вот, кстати, мне вспомнился случай такой. У нас был завхоз карантина Миша Дудкин такой в Рязани. И вот он такой был лютый. Он что-то в себя очень сильно поверил. И когда зона ломалась, ну, когда зону ломали, у нас он вот участвовал в таких вот мероприятиях, скажем так. Приходил вот с банкой мочи, приводил петуха, что типа там сейчас мы тебя загасим и так далее. Вот. Но потом случилось следующее. Когда стали отделять первоходов от тех, кто неоднократно сидит, нас из одной зоны перевезли в другую. И вот этого Дудкина в том числе туда перевезли, на Стенькино. А там худо-бедно какой-то ход-пароход, короче, был. Вот. И он стал... А у нас, получается, вот наш этап, которых нас привезли, да, мы там сбоку отряда жили, отдельный вход был у нас. Вот. То есть 2 отряда у нас было в одной локалке. В этой локалке, то есть как бы в другом отряде, были блатные. И как только он приехал в зону, прям сразу же, короче, на первой вечерней проверке, нас когда подняли уже с карантина, он стоял рядом со мной и такой мне говорит: Серег, мне походу типа пиздец. Я говорю: а что такое? Он говорит: вот посмотри. А там, короче, такие здоровые ребята, видно, что это, короче, болтота, потому что, ну, они одеты там, шапки у них там такие, все там перешито, у них все ну, короче, одеты, нормально они, по зоновским меркам. Вот. И они встали кучей и смотрят на него и пальцем показывают, короче. Он обосрался, как не знаю кто. Видимо, они хотели его вшатать. Вот. Он этим же вечером побежал на вахту, сказал, короче, я боюсь, там туда-сюда. Его закрыли дня на 2, что ли, в БМ. Ну, я рассказывал, что такое БМ. Вот. Потом, когда он вышел, видимо, там с этими ребятами сотрудники провели беседу, но он все равно, он по ночам боялся спать. То есть днем-то еще движуха, ментов дофига, а ночью нет никого, понимаете? Они придут, его просто завалит. Вот. И он, короче, боялся. Лондон, привет. Он боялся. Не спал там, ничего, короче, не знаю, не жрал, не дрочил. Вот, боялся. Но так его, короче, не вшатали, потому что зона уже тоже такая была. Ну, присутствовала ментовская власть. Вот. Но ничего такого там, короче, не было у нас. Далее. Почему это происходит? Потому что, как бы, вот тот самый криминалитет в виде преступников. Вы сейчас думаете, что вот все, ну, те, кто сидят, они там все такие, реально там, как раньше были убийцы, насильники, еще там кто-то. Нет. Вот эти люди, которые, вот, ну, реально, которые представители, скажем так, вот, ну, как они называют, маргиналов, да, маргинального слоя общества, уже давно не сидят. Сидят в основном, ну, реально барыги и те, кто употребляет, ну и, короче, сопутствующим люди. Кто просто там за какую-то кражу, ну, крал, чтобы что-то употребить. Вот, все на дозу найти. В общем, соответственно, как бы я повторюсь, они отпор не могут дать. И поддержки у них со свободы нет никакой. Если раньше сидели, как бы, ну, реально, хотя бы какие-то более-менее преступники, те, которые там выросли на улице и которые, как бы, ну, могут, как бы, и в ответку дать, если с ними попытаются что-то такое сделать. Вот. Как бы сейчас этого нет. Соответственно, бояться им некого. Вот. Смотрите дальше. Дальше идем по пунктам. Что хотел сказать? Сейчас. Также все те активисты, которые творят вот этот беспредел, администрация набирает этих людей из разряда таких, скажем, тяжеловесов. Это я не говорю не только про физическую форму, а про тех, у кого большой срок. То есть, как правило, человека со сроком год-два, его не берут вот такие вот активисты, чтобы он там что-то творил, да они и сами не пойдут. Идут те, у кого срок 10-15 лет, которые думают, что там мне освобождаться хрен знает когда. Это все забудется, это все поменяется. То есть они даже и... Короче, они живут здесь сейчас. Вот. В основном, куда делись зон те, кто может дать ответку. Все, насиделись. Насиделись, куда они делись.
повзрослели, больше не сидят в тюрьме. Они, это неправильный вопрос, куда они делись. Понимаешь? Люди изменились, люди другие сидят. Сейчас люди более засатые, более разнеженные. А люди, те, которые могли дать ответку, им нечего было терять, у них ничего не было. Они выросли, ну, вот, на улице без отцов, там, без матерей, с детства закаленные. И даже, ну, чисто вот теоретически, они не давали, ну, не то что теоретически, а вот так и было. То есть они не давали с собой такого сделать. В общем, если вы смотрели вот эти вот кадры, да, его же предварительно связали перед тем, вот, то есть его привязали к кровати, связали руки, привязали ему ноги кверху, а потом уже только его там как бы чпокнули, да, вот эти там, не знаю, швабры розовые или чем. Вот. Но, если взять тот контингент, который сидел раньше, то есть люди, про которых я говорил, которые имеют отношение прямое вот, ну, к преступному миру, скажем так, они не позволят себе, ну, даже такого, чтобы с ними сделали. Я видел людей, которые просто в дежурке один, короче, пиздился со всей сменой, с 8 ментами, когда они его пытались скрутить. Он бился со всеми. Троих-четверых он, что ли, там ушатал, был такой у нас. Не буду называть, короче, пацан. Вот. То есть, раньше сидел такой контингент, который не дал бы даже вот не то, что себя чпокнуть, да, как он, а который даже бы, ну, эту ситуацию не допустил. Раньше брали, резали активистов, раскручивались, понимаете, за такую фигню. Вот. То есть, ну, как они пойдут, ну, если там кого-то там ломать, там, да, если, ну, как бы, они понимают, что человек может и за нож схватиться и порешать их потом, после того, что с ним сделали, да. А когда они знают безнаказанность, что он не будет сопротивляться, и что он потом ничего не сделает после того, что произошло, да, вот его там опустили таким образом жестким, но он после этого не пришел и не порешал никого из них, да, они знают это, конечно, они это делают. Вот в чем дело. А у меня Кен сидит и говорит, что там нету нормальных смотряк, там все за бабки. Это да, это еще один вопрос. Такой, очень много что испортило в местах лишения свободы коррупция, и в том числе среди арестантов. То есть те люди идейные, скажем так, которые раньше стояли у руля, сейчас абсолютно уже тоже сменились. Сейчас только те, кого волнует, как в тюрьме набить свой кошелек, а сделать это сейчас стало достаточно легко. Очень много вымогательств заставляют платить деньги, и красные, и черные находят там свои пути, как это сделать, в общем, и издеваются над рядовыми зэками. Вот. Такая фигня. То есть. И вот еще такой момент я вам хотел бы, знаете, еще. Ну, то есть, я не там. Конечно, это жесть, это просто ужас. Что такое творится, это я не знаю, за что там с ним так поступили, там, с одним, с другим. Где-то видно, что человек, ну, как бы сам выпрашивает, скажем так, ну, газует на ментов поначалу, да, а потом они его начинают прессовать, он заднюю сдает. Вопрос тогда, зачем ты тогда газовал изначально, да, если как бы ты, ну, по итогу эту коляску не вытянул, не потянул. Вот. Как бы есть просто люди, которые могут что-то делать, а есть люди, которые думают, что могут это сделать. Но потом, когда у них не получается, они обсираются. Ну, вот. В общем, вот такие дела. Это один момент. Второй, третий, четвертый, пятый и шестой. Я вот вам что хочу сказать. Смотрите. Люди удивляются тому, что происходит, да, это как бы, ну, я вот не видел ни одного комментария, ну, там видел некоторые комментарии такие, что, типа, да вот, им так и надо, вы не знаете, там, за что они сидят, может, они там какие-то педофилы или еще кто-то, там, типа, по делам им, да. Смотрите, дело какое. Одни люди хотят, чтобы зэки получали по заслугам, сидели в зоне. Ну вот, совершил зэк преступление, да, там, не знаю, грабеж, неважно, там, сумку спер, там, да, неважно, там, у бабушки, у дедушки, барсетку у мужика. И люди такие, блин, пускай, короче, это, сидят, и никаких им там телефонов, никаких послаблений, а то они охренели, им там телефон они начинают разводить, Сбербанк там звонит, они там заочниц обманывают, бабы там им последние в зону привозят, они там в карты играют,
с родственников последние тянут. Нет, пускай сидят, все, что было по режиму, что все было там типа по закону, да? И эти же люди, скорее всего, начинают спрашивать, а почему творится такая хрень? Почему вот типа, куда зэки, куда остальные смотрят, да? Почему там какого-то там скопинского маньяка, там, который, кстати, тоже в Саратове сидел, с него не спросили, с ним ничего не было. Но поймите одно, если вы хотите, чтобы зэки сидели согласно закону, по режиму у них все там было, там не будет места никаким понятиям. Соответственно, там будут по беспределу опускать активисты, там не будут трогать педофилов и прочих насильников и так далее. Вот как-то так это все получается, друзья мои. Вот так, привет с Выхина. Ряд с воли присылали заказ, платят от 3 до 5 миллионов рублей, и менты организуют насилие, после чего отправляют видео заказчику на волю. Это очень интересная версия, старина, но я что-то вот сомневаюсь. Ну, как бы, знаете, эти такие зоны, в них просто так не везут. То есть, чтобы попасть вот именно в такую зону, это нужен такой, знаете, ну, должна быть у тебя отметочка в личном деле. Соответственно, да, либо ты на свободе кому-то насолил, либо ты себя в тюрьме как-то себя очень плохо проявил, что тебя повезли туда на ломку. Вот. То есть, ну, однозначно это все происходит не просто так. То есть, ну, вот мое личное мнение, могу, конечно, ошибаться. Может быть, сейчас все поменялось. Может, сейчас там просто конвейер какой-то, где всех трахают швабрами. Может быть. Не дай бог никому это узнать. Вот. Но, как показывает практика, ну, вот обычно, понимаете, если уж до человека зацепились, то, ну, значит, есть причина какая-то. Но платить по 3-5 миллионов, не знаю, в принципе, возможно такое, но мне кажется, это какая-то бабушкина сказка. Вот такие дела. Анапа, привет. Про ОТБ. Мы только что о нем поговорили. Ты куда-то выходил, что ли, дружище? Что такие дела? Все очень неоднозначно. Конечно, это очень страшная фигня, и не дай бог никому там оказаться. Вот. Но это ОТБ. Какая разница? Это тюрьма. Не зона. Это тюрьма. Так что, ну, у меня товарищ сидел в Саратове. Вот. Но он сидел, правда, сейчас скажу какой год. С 2002 по 2005. Вот. Но он оттуда вышел, да, инвалидом. Вот. Что-то у него там с ногами, ему там мениски там что-то переломали, колени, короче, что-то такое. Вот.